Утро, очередной паркет дубовый, стелечка мелкий. Какой-то паркетчик ложил, поставлял вот кучу подвески. Сейчас доделываю все, вот, улаживаю новые ряды. На что хотелось бы обратить внимание, как потускнел этот паркет, вот в пачке и вот который лежит. Как он, ну, где-то он побелся, но как он потускнел, потому что год пролежал без лака. Что происходит с деревом, если его не накрывать лаком. Второй этаж, там сосновая доска, потом покажу вам. Тоже есть дуб, который сделали очень плохо. Наверное, сейчас вам покажу, просто чтобы вы поняли разницу. Вот такой паркет, это он уже был пошлифован и был лакирован, посмотрите. Вот комната. Мало того, что пошлифована не очень, еще какая-то вся рыжая. Сказали, что делали бонусную лаку, но что у меня сравнение. Какая-то она рыжеватая. Видно на просвет, что шкурка, видать, не сильно мелкая заканчивается. Тут один слой, тут 3 слоя. Вот еще комната. Коробку ставили, надо будет плиту заставлять. Роман делает сосну, уже не буду подниматься, показывать. Я могу вот тут уже показать, что происходит с этим полом. Смотрите. Вот так вот